Дорогие друзья, мой давний-давний друг, потрясающий человек Саша Краш написал несколько стихотворений. Они вошли в альбом любовной лирики. И сегодня я предлагаю их. За окном вьюга танец устроила. Ты грустишь, вспоминая о прошлом, в день, когда ты меня удостоила. Но подумай, прошу, о хорошем. Хороводит и кружит намеренно, зазывает знакомиться снежная. Не у всех жизнь бывает размерена, и, увы, не всегда безмятежная. Дни пройдут, а, быть может, и годы. Что изменится, что перемелется, мы забудем былые невзгоды. Чистой все пеленою застелится, а пока за окном кружит вьюга, грусть, тоску ты свою отгоняешь, мы не можем с тобой друг без друга. У окна ты стоишь и рыдаешь.